Вот задание на финальный тур. Иногда посетители приносили своих молодых соловьев в трактир, где уже был хороший соловей. Так молодые птицы учились петь. А чтобы хозяин трактира не заметил обучение птиц, которое, кстати, стоило очень дорого, в чем их приносили хозяева, чтобы трактирщик не заметил? 600 очков буква. В чем их приносили? Буква Е. Нет. Прошу. Вы представьте себе трактир, соловей. Людей много. В чем их приносили? 750 очков. Буква В. Нет. Вот человек в трактир приходит. Многолюдно. Половые бегают туда и сюда. 350 очков. Буква А. Откройте. Буква Ш. Да подождите вы. 1000 очков на барабане. Буква. Буква Ш. Откройте. Рискну. Ну. Шляпа. И перед нами победитель. Победитель. Победитель.